допустим, по Республике Татарстан, несмотря на общее падение промышленного производства в Российской Федерации, мы этот уровень держим. У нас идет рост, но если мы включаем взвешиваем на инфляцию, соответственно, мы идем вровень с предыдущим годом. Я считаю, что в сложившихся условиях это достаточно неплохо, потому что при этом создаются новые рабочие места, при этом у нас создаются новые предприятия. И возможно, что эти санкции в принципе не кончатся никогда. Потому что так или иначе сдерживание. Новая доктрина — это как новая нормальность. Они уже несколько раз, я слышал такой тезис, новая нормальность — это когда мы живем в условиях, когда нам ограничивают доступ к длинным деньгам, доступ к технологиям, и мы сами можем здесь у себя какие-то точки роста создавать. Глубоко убежден, что Российская Федерация рано или поздно будет крупнейшим игроком на мировой арене на рынке продовольствия. Мы способны 1,3 миллиарда человек населения планеты кормить, мы их будем кормить. Россия неоднородная страна. Была, есть, и все попытки как-то уравновесить и уравнять это дело не получится в ближайшей перспективе лет 50. Значит, нужна некая децентрализация. И странам исламского мира, поэтому мы сейчас и разрабатываем форму взаимодействия по партнерскому банку. Значит, первый стратегический вывод, очень правильно, Артем Алексеевич, изоляция — это не путь. Наоборот, открытость. Это путь в никуда? Да, вот, спасибо. Надо сюда нам запускать китайский бизнес или не надо? Конечно, надо. Высокотехнологичный китайский бизнес, высокотехнологичный. Понимаете, они борются с ведущими корпорациями Штатов, Европы. Вы посмотрите, какие у них технологии, что они выпускают. Как их надо держать рядом с собой, здесь, чтобы мы обучались. Это значительно и заказ для наших технологических университетов повысит. И я отвечу по позису, да? Это успех Китая в его открытости.